спальники там ну, лишний вес, то есть случае путешествия с воздушком там где-то литров там, до 30 наверное это будет оптимально вот и а, опять же к слову сказать если по одежде уже то э, туда можно ехать э, вот, одежда которая на вас и все, потому что там одежду можно покупать очень дешево гораздо дешевле чем здесь, вот и по ценам э, там получается все дешевле чем здесь, но она не стоит копеек там не то, что раз за 10 долларов можно вот даже досить на целый месяц, такого не будет, конечно. Вот. А ну, там все дешевле, но не так, что мы что mm было -hmm. очень Это мы приехали в следующий город, называется Ничанг. Их большой такой город, пляж. Вот у них городская мэрия с такими коммунистическими символами. Хмертон Май, Сербомолод. У, у них на местах встречаются такие вот коммунистические лозунги всякие на языке нам непонятная. Но ну, идея нам всем вроде бы Это способ передвижения и переноски, перевозки места. Человек едет на мотоцикле, у него поднос на голове, куча пирожков, на которые падают. И он еще едет на мотоцикле, как будто глядывается, что, как, где, я спросил, пирожки не падают, все, все у него хорошо. И так mm -hmm. надо сказать, что очень много людей ходит. в основном мы видели в Бирме, что женщина носит на голове Любые грузы носят на голове и очень удобно. такая религиозная страничка. Э, эм... Бежащий и надо сказать по религии. у них, у вьетнамцев, кампаджийцев, э, германцев, тайцев, малазийцев есть Основные религии это буддизм и индуизм, и также там есть и все остальные религии. Католицизм в основном, вот есть такие православные, христианство, это все есть. Оно разрешено, никто у вас не будет там что-то, христианин, католик. Всем все равно главное, чтобы мы покупали платили деньги, все понимают, и люди бедные. Никаких проблем никогда с этим не было. Но когда вы заходите в храм, то надо соблюдать правила наголечия. То есть у вас должны быть закрытые колени, вы не должны в шорты заходить, должны заходить в штанах, э, закрытые локти, плечи. Ну вот, в принципе, как Как Кустыло, центр залезти в Турбассан. Это фашистская свастика. А? Ну, это, пято. ну не фашистская, это арийская свастика. Вот у меня там в центре да, свастика. Это... Ну, фашисты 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 использовали Что фашисты. Да. ты использовали да. с другим да. загибанием? Ну, если кто знает про него больше, можно сказать, но это вообще да, древний это, символ да. знания и в например, в Непале, в Непале и в Индии, например, этим символом обозначают школы и учебные заведения. То есть над каждым учебным заведением, если видишь над каким-то зданием свастика, это значит, это школа или какой-то университет или что-нибудь такое. Да. Да. Ничего, ничего фашистского не может кто знает какие был фанатом Ариан, Ария он сказал что арийская нация самая лучшая в мире использовал даже во флаг эту свастику Сумо но это не он ее прижимал. далеко не он все хорошо это вот лежачий Будда и Будда встречается повсюду на ней есть несколько позиций если на каждый день недели есть своя поза Будда. Лежащий, лежачий сидячий Будда со змеями там Будда в позе лотоса Будда там хотя он торгует, классно. По путешествиям во Вьетнаме мы попали в, с... в южную столицу, в большую столицу капиталистического Вьетнама Сайгон, -по, которую после войны переименовали в Кашими. Вьетнамцы, ну как нам говорили, большинство вьетнамцев на экскурсии сказали, что хочет забыть свое ужасное прошлое. Вот война, которая была в 70-х годах, как поддержке Америки, что очень много вьетнамцев Убивали. американцы заодно поубивали там и Лаоса, и они и он не это забыть, и переименовали свою столицу из Сайбон, из столицы капиталистов, Хашимин. Хашимин это был такой дедушка Бог, который был идеологическим лидером Южного Северного Вьетнама, коммунистического. И мы приехали в эту столицу, и у них там, надо сказать, чистый коммунизм. Сейчас на фотках посмотрели, какой там чистый, классный коммунизм. Мы приехали на этом автобусе, опять же, где-то часов в 6 утра. В 6 утра уже никто, не то что не спит, они уже сидят в парках, там, у них проводят какие-то школы, какие-то уроки, они там играют, э, все парки расчерчены, играют в э, бадминтон, играют в теннис, они, э, там, в футбол не играют иногда. Вот они уже, уже работают. Они стоят очень-очень рано. Потому что у них, опять же, если поспать подольше, у них будет так душно, квартира, вот по себе знаем, то есть все вставали сюда очень рад. И они уже проводят это время на, на улице. Здесь будет говорю, вот это памятник вышивали в Хонг. И их дворец э, дворец съезда какой-то. Вот, а какой у них коммунизм, получается? Когда мы ехали по стране, то я увидел практически заводы всех производителей электроники, Panasonic, Toshiba, все машиностроительные японские. Все это, все это есть в очень большом количестве, поэтому... И у них заводы Honda, Yamaha. Перегреваются они на мотоциклах и сами же их делают. Надо сказать, что у каждого, даже самого бедного, есть мотоцикл. Он будет раздолбанный, без крыльев, без ничего, но он на ней будет, он не будет ездить и вам предлагать на нем покататься. три-пять долларов. Вот это штуки, которые они делают из так, клуб, такие дракончики. Много таких интересных деревьев, которые, так выглядят в парке красиво, но вот сейчас будет камбоджа, и вы увидите, что эти деревья на самом деле не очень вредны.